Говорит, к деньгам. Наступил в это самое собачью красоту, не знаю. А я припарковался. Вася, как я припарковался? Вот это люди, вот это я припарковался в серединке, чтобы вы понимали. Вот это моя машинка. Машина. С той стороны. 3 машины. Вася, что скажешь, Вася? Нам надо ехать. И ключи есть только от одной машины, да? Рычать. Будем рычать и ехать. Я еще и наступил. Сейчас я не знаю. На удачу. Не знаю, на рыбу точно. Сегодня была хорошая рыбалка. Поэтому, я не знаю, даже эти недостатки вообще не берем в счет. Нравится? Подписывайся. Ставь лайк. Занимаемся мебелью искусственного ротанга.